Я так вижу из священного писания, я так верю, и вижу это на практике моего служения многим и многим людям что без решения вопросов прощения и примирения в своем сердце просто не получится дальше двигаться за Господом. Не получается достичь исцеления ран сердца, получить освобождение в других каких-то сферах. Вообще жить благословенной жизнью не получается. Поэтому, конечно, дьявол заинтересован держать людей в рабстве непрощения и противления в сердце своем, непримиримости такой. Ну а Бог, в свою очередь, трудится, чтобы освободить своих детей от этого рабства. Ну и мы, как служители Христовы, конечно, призваны участвовать в деле Божьем. Я Игорь Кузнецов, это канал «Христианам о важном». И сегодня снова я хочу поднять тему прощения, примирения и вытекающих из этого взаимоотношений, чтобы мы немножко навели в этом в понимании этих вопросов порядок, что, я верю, поможет нам успешно продвинуться в этих вопросах в нашей жизни, к Божьему благословению и исцелению наших сердец. Я приветствую всех, для кого эта тема важна и интересна. Вообще все Божьи обетования и Его благословения представляют собой такую прекрасную разнообразную трапезу, на которую Господь нам пригласил. Каждое Божье блюдо на этой трапезе, оно полезно и ценно для нас. Но знаете, очень нехорошо взять и свалить все блюда в одну тарелку, перемешать и потом пытаться съесть. Вроде бы там все хорошее, там все полезное, но оно и выглядит несъедобно, и, наверное, невкусно, и не усваивается в итоге. Так вот, есть три блюда, которые хотя и находятся на одном столе Божьей трапезы, предлагаемой нам, но не должны быть смешаны в одну тарелку. Они должны употребляться последовательно. Это прощение, примирение и взаимоотношения. Когда мне приходится служить людям в вопросе прощения, с целью помочь им простить своих обидчиков, своих врагов, чтобы дальше двинуться в исцелении и освобождении своего сердца, то часто я вижу, что мешает простить неправильное понимание и самого этого процесса, и последствий этого прощения. Ну, например, Женщина пережила очень сильную боль со стороны мужчины, с которым она жила вместе, которому доверяла, который поступил с ней вероломно, который изменил ее, который ее же обвинил, или это, возможно, даже было физическое, душевное насилие. В общем, очень много внутренних ран, разрыв отношений. Естественно, для нее этот человек враг, она с ним больше не хочет и не может иметь ничего общего. И в сердце ее поселилась вражда и непрощение в отношении этого человека. Конечно, дьявол этим пользуется. И то, что нужно простить, я об этом уже говорил не один раз, эти видео на канале есть, почему нужно прощать, что э, без прощения мы не можем войти в полноту Божьего прощения. Фактически, непрощением мы э, как бы... Пролонгируем действие зла на свое сердце. Мы как бы садим в тюрьму своего сердца нашего врага, и он продолжает нас мучить и терзать. Если человек не прощает то это означает, что он долгие-долгие годы будет продолжать переживать ту боль и те страдания, которые испытал однажды воочию. Прощать необходимо. И вот я служу такой женщине, и она не может простить. И причина часто вот в чем. Причина в том, что для нее понятие прощения и примирения и восстановления взаимоотношений – это как бы одно и то же. Это как бы одна, одна куча, одно такое блюдо, где все свалено в одну тарелку. И э, если она начинает пытаться решить этот вопрос э, в своем отношении, в своем каком-то изменении отношения к этому человеку, который причинил ей зло, то, конечно же, ничего не получается. Поэтому то, о чем сегодня я хочу вам сказать, эти все действия, прощение, примирение и восстановление взаимоотношений, это разные действия, хотя и связанные одно с другим. И нам нужно уразуметь их взаимосвязь и уразуметь их различия. Итак, первое. Прощение. Вопрос прощения должен быть решен в сердце любого человека в любом случае. Это необходимо, и решать это надо в одностороннем порядке. Не надо пытаться прощать в своих взаимоотношениях с другим человеком. Человек может быть еще на этой земле, он может быть давно уже умер. Это вообще не имеет значения. Прощение не достигается тем, что ты заставляешь себя прийти к этому человеку и прощать его. Возможно, когда прощение будет достигнуто в твоем сердце, то Бог побудит тебя пойти к этому человеку и сказать о том, что ты его простил. Это будет во свидетельство твоему сердцу, у меня, например, так было. Может быть, это Бог использует для того, чтобы повлиять на того человека. Но это отдельная история. Не путайте ее. Прощение опирается, твое прощение опирается. Не на человека, не на его реакцию, и вообще не на то, что он сделал или чего не сделал. Оно опирается только на прощение Божье, которое даровано тебе через Иисуса Христа. Поэтому не пытайся вопрос прощения решать в своих взаимоотношениях с человеком. Раздели эти вещи. Твое отношение к человеку – это отдельно. Но твое прощение на то, что совершил этот человек в твоем сердце – может и должно быть достигнуто. Ну, как прощать, и о прощении есть отдельное видео, и вы сможете посмотреть их, ссылочку я вам покажу здесь в напоминании. Что дальше мы знаем? Без достижения прощения в своем сердце невозможно достичь примирения с человеком. Но прощение не гарантирует примирение. Более того, прощение, которое есть у тебя в сердце, оно тебе приносит свободу, но не обязывает тебя достичь мира с тем человеком, на которого у тебя была обида. Примирение – это такое многосоставное, многослойное блюдо, которое состоит из таких этапов. Часть из них они должны произойти обязательно, а часть из них зависит не только от нас. Итак, первое. Первое нам нужно в вопросе примирения принять верой – Божий мир, который Бог нам даровал. И через принятие его мира, со своей стороны, примириться с Богом. Примириться с Богом ⁇ это означает отказаться от своих представлений, от своих планов жизненных, от своей праведности, от того, что ты хочешь и как ты считаешь, как оно вообще должно быть а смириться перед волей Божией. То есть вот этот этап – это действие креста. И я верю и знаю, что любой христианин, опять же, вне зависимости от того, в какие обстоятельства он попадал и какой сценарий его жизни, но ему предусмотрено достичь в своем сердце вот этого примирения. Примирение с Богом через крест. Второе послание Коринфянам, 5 глава, 18 по 20 стих все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. примирение. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступлений их, и дал нам слово примирение, и так мы посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом. Итак, еще раз, прощение – необходимо достичь, и это не связано с твоими отношениями с человеком. Этого ты достигаешь покорностью Слову Божьему в своем сердце, откровением истины, что это тебе нужно, чтобы удалить то зло, удалить все эти последствия зла, которые были сделаны против тебя. Прощением ты не делаешь что-то для человека, ты освобожда освобождаешь свое сердце от того, что не даст тебе двигаться дальше. И на базе такого прощения ты входишь в примирение. И это прежде всего твое примирение с Богом. Ты перестаешь роптать, ты перестаешь недовольствоваться. Ты благодарен Богу, потому что ты веришь Богу. Он с тобой больше не воюет. Ты с ним тоже перестань воевать, ища своего. Вот это вот то, что каждый христианин должен пройти, и это то, что достигается, еще раз подчеркну, не между тобой и людьми, не в твоих разговорах с людьми, не в выяснении отношений с людьми, не ходи туда за прощением и примирением, это между тобой и Богом, это база, это должно быть у каждого. Что на этой базе дальше может произойти и должно произойти? Следующий этап примирения, это вот следующий слой, ты примирился с Богом, следующий слой, примирись с самим собой. Иакова, 4 глава, 1 стих написано следующее. Откуда у вас вражды и распри? Не отсюда ли от вожделений ваших, воюющих в членах ваших? Когда мы примиряемся с Богом, то мы отказываемся от наших вожделений, от наших страстей и похотей. Это действие креста. Распяли свою плоть со страстями похотями не моя твоя воля да будет, не как я хочу, а как ты хочешь, Господи. Через это ты принимаешь этот мир, и у тебя прекращается внутренняя вражда, внутренний конфликт между твоими желаниями, мыслями, вожделениями. Вся вот эта возня за выживание, достичь чего-то, а я хочу, а я считала, я думаю, это неправильно, а почему меня не слушают, б-б-б-б-б. Все это прекращается, наступает мир. Это называется владычество мира, шалома Божьего в тебе. И уже даже вне зависимости от того, какие люди вокруг, какие обстоятельства поменялись или нет, ты уже становишься счастливым, имея Божий мир. Вот это вот достижение царства Божье внутри нас, ибо царство Божье, это мир, прежде всего и праведность, и радость во Святом Духе. Без мира с Богом не достичь мира с собою, а без прощения не достичь мира с Богом и всего остального. Соответственно, счастье, независимо от внешних обстоятельств и людей, это примириться с Богом, вначале простить всех, потом примириться с Богом и примириться с самим собой. Опять же, на этом этапе люди не участвуют в этих процессах. Тебе не надо ни с кем ходить, разговаривать, ни на кого смотреть, что он о тебе думает, а просит он прощения или не просит, а мирится он с тобой или не мирится, без разницы тебе это все. Ты примирись с Богом и самим собой, и будь счастлив, имей в сердце Царство Божье, Божьего мира. А вот следующий этап, вот следующий этап уже появляются люди, контакты с людьми. И там уже возможны варианты. Когда мы имеем мир с Богом, мы имеем мир в себе, когда мы простили человека, то на этом основании, на достижении всего этого, мы можем пойти и понести из своего сердца этот мир в общение с людьми. Не делайте этого раньше. Многие... Неудачные попытки простить и примириться происходят потому, что нет в сердце достижения прощения и мира, но мы побежали мириться с человеком. Вы не помиритесь с ним, вы встретитесь, вы начнете ему рассказывать, как больно он вам сделал, он вам начнет тоже рассказывать, что, кажется, вы ему сделали больно, вы еще больше разругаетесь, уйдете еще больше ранеными, не с этого все начинается, не мешайте, не вливайте этот компот в первое блюдо, будет невкусно, не сработает. Разделите эти вещи. Итак, достиг в сердце своем мир, ты будешь нести его в общении с людьми. И вот здесь возможны два варианта. Первый вариант, твой мир примут люди. И это выразится в том, что ты примиришься с человеком. Второй вариант, о котором Библия тоже говорит, и он возможен, он не зависит от тебя. Твой мир не примут люди. И тогда ты не примиришься с человеком, но мир твой останется с тобой. И с тобой все нормально. У человека, который не принял твой мир, проблема. У него нет мира. Он в нечестии. Но у тебя все в порядке. В этот момент не чувствую себя недоделанным, что что-то виноват, не доработал, не дослужил, Послушай, нам не дана власть заставлять людей примиряться с нами, но нам дана власть иметь мир в своем сердце. Иисус Христос так говорил ученикам. Матфея 10 глава, 12-13 стих прочитаю. «Входя в дом, приветствуйте его, говоря, мир дому всему. И если дом будет достоин, то мир ваш придет на него, если же не будет достоин, то мир ваш к вам возвратится. Ты никогда не потеряешь мир из-за того, что человек не хочет с тобой мириться, ты не потеряешь этот мир, если ты этот мир получил от Бога и примирился с Богом и самим собой. А вот если у тебя нет этого мира с Богом, а ты пойдешь мириться с человеком, даже если вы примиритесь, мира у тебя не будет. Поймите, пожалуйста, это и не ставьте телегу впереди лошади. Все должно быть последовательно. Без одного другое невозможно. Без прощения невозможно примирение. Примирение начинается с примирения с Богом. Примирившись с Богом, примирись с собой. И тогда ты можешь идти и примиряться с другими людьми. Но если они не примут этот мир твой мир останется с тобой не переживай если они достойны то есть они уже приготовлены принять этот мир значит они его примут и тогда у тебя будет мир с этим человеком но мир с человеком который будет достигнут это тоже очень важный момент который я хочу подчеркнуть не обязывает тебя строить взаимоотношения с этим человеком женщины которые не могут простить своих обидчиков, не могут простить, потому что они все смешали в кучу, они представляют себе это так. Я его прощу, это значит, я опять должна с ним общаться, это я опять с ним должна жить. А как только она себе это представит, у нее сразу опять воспоминания все и той боли, всего того зла, которое произошло, она на нее давит «прости», и вроде бы правильно, Писание повелевает «прости». А она думает, это значит, теперь опять я буду все это переживать, а я не готова, а ей говорят «ну ты доверяй Богу, потому что он может быть изменится, а может быть он и не изменится» изменение человека не произойдет по твоему желанию. Здесь желание самого человека, его отношения с Богом должны быть, если их нет, какие там изменения. И вот как бы в ловушку загоняют душу и как бы заставляют, иди мирись, живи теперь с ним, потому что Бог повелевает простить. Еще раз я хочу это подчеркнуть. Простить не значит примириться. А примириться не значит теперь начинать дружить и жить снова вместе. Примириться – это значит перестать враждовать. И действительно, как без прощения не может быть примирения, так и без примирения нельзя построить взаимоотношения. Но они не обязательно должны возникнуть со всеми, кого ты простил и с кем примирился. Потому что взаимоотношения возникают в результате действия Божьего Духа по его воле, фактически когда Он соединяет людей. Это происходит либо в одном теле во Христе, либо это происходит в супружеском завете между мужем и женой. То есть Божье действие идет как ему угодно. Бог складывает духовный храм, и не всех со всеми он соединяет одинаково. Поэтому не со всеми людьми у тебя будут взаимоотношения. Не смущайся этого. Тебе не надо со всеми дружить, чтобы все ходили к тебе в гости, чтобы ты ходил ко всем в гости. Но тебе обязательно нужно, жизненно важно, первое, всех простить. Второе, иметь мир в своем сердце ко всем. Но не все примут этот мир, и поэтому не со всеми у тебя будет мир. У тебя будет мир в сердце, но не со всеми людьми у тебя будет мир. Понимаете этот момент? Разберитесь с этим. И даже с теми, у кого, с кем у тебя мир, не обязательно у тебя должны появиться взаимоотношения. Знаете, я много кого простил, и у меня много с кем мир, но это не значит, что теперь я должен с ними жить в одном доме и там со всеми служить вместе в одном служении и так далее. Нет, этим всем управляет Господь. То есть Господь созидает взаимоскрепляющие связи своим духом между людьми, как ему угодно. Это зависит от чего? Это зависит, ну, во-первых, от Божьего призвания каждому человеку. И бывают моменты, когда Бог в призвании соединяет тебя с каким-то человеком. Это может быть на время, и потом это разъединится. И нет проблем. Были близкие взаимоотношения, потом стали уже дальние. Но есть мир, есть принятие, и на базе этого мира, на базе этого принятия, если Богу снова нужно вас соединить, ему ничего не мешает, Бог соединит. Но если Богу не нужно, чтобы между вами были взаимоотношения, он не будет это соединять. Он не насильник заставлять тебя жить и иметь общение с тем, кто творит зло в твою жизнь. Он тебе говорит «прости, чтобы тебя освободить». Он говорит тебе о примирении, чтобы ты внутри мир имел. Не надо враждовать там ни с кем, со своими врагами враждовать не надо. Зачем тебе эта война в сердце? Но целоваться, обниматься с ними тоже не обязательно. Поэтому, если мы разделим эти вещи, то тогда, я верю, намного легче будет достичь прощения и примирения. Тебя никто не толкает во взаимоотношения. Если у Бога есть цель для тебя, а его цели всегда благие, чтобы ты вошел во взаимоотношения с каким-то человеком, он введет тебя в эти взаимоотношения, у тебя потечет. Возникнет внутри свидетельство от Бога, возникнет желание ближе познакомиться с этим человеком, общаться с ним, дружить с ним, контактировать, вместе служить. И Бог может на разном этапе разного пути, как я уже сказал, вводить нас в взаимоотношения, выводить нас из этих взаимоотношений. Это все нормально, не путайте это. Итак, если вы разделите в своей вере, в своих убеждениях эти три связанных между собой – но все-таки различных действий, то тогда у вас точно получится увидеть в своей жизни плод этих истин и жить в прощении, независимо от того, что там с этими людьми, и не надо тебе снова дружить и общаться с ними. Имея мир, который только от твоих отношений с Господом зависит, и твое расположение примириться с человеком, если Он на это тоже пойдет. Если нет, остаешься с миром. И ты предрасположен к взаимоотношениям, там, где они будут возникать по воле Божьей, но тебя никто не обязывает и никто тебе не делает рабом других людей. Так что будь в свободе Христовой, всех прощай и имей мир в своем сердце. Остальное, как Господь усмотрит. Будьте благословенны.